Людмила, приветствую! Здравствуйте! Рада видеть. Здравствуйте. Ну что, солдатский привал, давайте показывайте, да. чем вы тут живете. Красотой живем. Конечно. свою пашу мускулган прохожу. Волонтерскому центру Солдатский привал. Спасибо за ваш теплый дом. Мы реально прибыли в свой дом. Так, нас встречали як родственників. Дуже коротко, але від душі. Благодарочка старшина Петрович. Огромне дякую теплим людям за те, що ви є на світі, за вашу доброжелательність, тепло і уют. Найщиріші слова вдячності нащадкам запорозьких славних козаків за їхню благородну справу, що дає можливість подорожнім військовослужбовцям зігрітися і відпочити. Ваш привал справді теплий. Це тільки кілька відгуків від книги, так би мовити, пропозицій, відгуків тих бійців, захисників, героїв АТО, які зупиняються у солдатському привалі. В цих стінах за цей недовгий час стільки відбулося, що в одну програму, звісно, ми не можемо містити розповідь про це. Але принаймні спробуємо поцікавитись у активного волонтера, психолога Людмили Волтер, що вона нам розповіла, що ж за час. основания солдатского провалу відбувалося от цих стенах. Книга это, наверное, мизерная часть того, что сколько ребят прошло через привал. И пишут не все то ли это быстро приехал-уехал, либо мы забыли попросить хотя бы пару слов черкнуть. Ну, как-то обычно, когда приходят в дом гости, их же не просят. Будьте а любезны, ты, да. Вот, поэтому как-то выпадает. Иногда ребята сами говорят, а есть где вот оставить пожелание? Тогда вспоминается, что да, таки у нас есть такая книга. И они пишут. Пишут действительно очень теплые слова. Девчонки иногда просто вот со слезами на глазах читают а друг другу. Ты обязательно почитай вот на той страничке, там вот наши ребята писали. Через э, привал, вот больше года немножко, э, прошло уже более 5000 ребят. Каждый со своей судьбой, каждый со, своим, э, со своей историей. Э, иногда приходят э, тихо, спокойно, я буквально чайку попить. Э, пожалуйста. Кто-то хочет поговорить, пожалуйста. Кто-то, если видим, что э, как-то он напряженно, что-то э, вот э, замкнут в себе, пытаемся немножечко-немножечко разговорить, чтобы и не навредить, потому что иногда воспоминания или какие-то копания в его, а что случилось, а что произошло, а почему ты такой, это может быть травматично для него, то есть может быть ему сейчас в скорлупе проще. Немного пытаемся отвлечь человека от э, того, что его гложат, вернуть к тому, что здесь спокойно, здесь мирно, ты можешь отдохнуть, расслабиться. Бятели очень удивляются той атмосферей, что панует у стенах привала. Затишно, тихо, тепло, спокойно. Не бы иной вымер, после всего того, что они прошли и увидели. Это вообще, по-моему, уникальное вот место, потому что э, центр создавался на основе, как бы, по опыту других городов. Харьков, Киев, Николаев, Одесса, Днепр. То есть у них уже были, но там на кусочек вокзала выделили там стульчики, максимум раскладушечки, где-то может быть отгорожена какой-то шторкой, и чай, кофе, бутерброды – это максимум. Мы изучили все это дело, и на основе уже опыта полученного – Помогли очень обл. администрация, администрация ЖД вокзала, они предоставили помещение, они сделали здесь ремонт, вложили сюда определенное количество средств, очень помогали волонтеры, организации, какие-то предприятия города, просто не безразличные люди. И здесь уже все по крупицам собиралось: вот, кто что, кто посуду приносил, кто еду, кто там какие-то вот штучки веселые. И потихонечку начали собирать тоже сначала по знакомым. Открывается центр, нужны будут дежурные. Чтобы э, начиналось тоже все с бутербродов и чая. Э, кто может помочь, кто чего как. Потихонечку обрастали э, людьми, которые сюда приходят, потихонечку обрастали техникой, которую нам тоже дарили. Здесь у нас есть уже и холодильники, морозильная камера, и стиральная машина, и телевизоры, и, и компьютер, в общем, все, что нужно. Есть бесплатный Wi-Fi, потому что ребята некоторые приходят отправить тоже письмо, что со мной все в порядке. Потихонечку у нас появилась плита, на которой мы готовим, теперь у нас полноценные обеды, ужины, завтраки, все, что душе угодно. Та яким би не було облаштування, головне це люди, котрі тебе оточують. У волонтерському центрі солдатський привал. Кожен захисник відчуває любов, тепло, повагу і турботу тих, хто тут працює. Нагада від на двері у мене табличку в кабінеті психолог і справа. А, а що у вас і психолог є? І говорю, да, це я. И кто-то просто продолжаем разговаривать в любом месте привала, кто-то, а можно с вами поговорить вот отдельно? У меня вот такой вот вопрос. Тогда заходим в кабинет и решаем там уже на месте. Был у нас недавно буквально один боец, Ваня. Он приехал в отпуск, его отпустило командование, у него заболела мама. Ребята наши волонтеры мы подтянули знакомства их всех, кто мог чем-то помочь чтобы найти лекарства нужные как-то поддержать и маму и его он жил у нас несколько дней в привале он ухаживал за мамой через несколько недели две или три он приехал снова первый вопрос был привет ну как мама и он говорит а мама умерла и тут а что делать? А, а как же? Сели с ним, поговорили, как что. Он говорит: Ну, спасибо вам, вы тогда действительно очень помогли. Да, так там вариантов не было, к сожалению. Но тем не менее, он пришел к нам снова он пришел, он знает, что здесь его не обидят, здесь его поддержат, здесь вот можно получить вот этот вот заряд энергии, заряд вот тут вот поддержки, вот это вот мы вместе, мы одной крови. За майже півтора роки роботи у центрі Людмила с з багатьма неординарними яскравими особистостями, за каждую из яких своя доля, а інколи своя трагедия. Бували выпадки, коли бійці, зневірившись, знову починали бачити світ по-новому. Были в один из бойцов сказал, «Не-не-не, я общался с психологами, больше не хочу». И а что? Он говорит, «Я приехал на реабилитацию, мне сказали, все бойцы ненормальные». Я говорю, психологи тоже бывают разные. То, с разными ситуациями мы встречались, но мы все живые люди. Есть задачи, которые ставятся, которые нужно выполнять. И не всегда есть ситуация, когда можно действительно войти в положение и отпустить. Поэтому при, приходится вот так вот потихонечку, по крупицам восстанавливать вот эту вот целостность, чтобы человек мог дальше справляться сам со своими вопросами, которые возникают по уходу. Телефонные звонки для Людмилы – это всегда волнование. Особенно, когда лунают в ночи. Та бывают и вот такие выпадки: Вдруг ночью звонок. Я, естественно, смотрю на номер, понимаю, что этот человек, он уже на дембеле, он уже дома. И я знаю, что у него, в принципе, все было хорошо. Он никогда не звонил в какое-то неурочное время. И тут вот что случилось? Он, ничего, привет, как дела? Я говорю, все хорошо, что случилось? Он а, а что ты делаешь? Я, говорю, я сплю. Ночь. Да? Я говорю, у тебя что случилось? Почему что? что Ночью. У меня друг пришел на дембель, а я ему о тебе рассказываю. <laughs> Это было с одной стороны трогательно, а с другой стороны смешно. Людмила зизнается, что уже и человек живет за ее ритмом. Так само хвилюется, когда долго мовчить телефон, когда не дают звездки подопечной дружины. Людмила вважає, що доля подарувала їй справжню половинку вірного супутника і друга. Саме завдяки надійному тилу їй вдається зробити так багато добрих справ. Він розуміє, чим я займалася. Якщо років тому це було вдома психолог, ну как ты психолог, то іноді він каже, Люся, як ти з цим справляєшся? Как ты вот это, на это реагируешь вот так спокойно, выверенно, зная мой темперамент, в принципе взрывной. Он старается максимально поддержать, помочь. На него сейчас свалилось все домашнее хозяйство, забота о дочке, наверное, я не совсем идеальная мама. Но тем не менее, я ему очень благодарна. Человек, который поддерживает меня в любой ситуации вплоть до того, что складывает мне бутерброды в рюкзак на выезд. <laughs> и всегда ждет, волнуется, если раньше он мог спросить, когда ты уже в конце концов дома будешь, то сейчас первая его фраза у тебя все в порядке, ты когда возвращаешься. То есть я благодарна судьбе за вот такого человека, но мы уже больше 20 лет вместе, мы многое как бы пережили, и с каждым годом как-то крепче становится тых, с кем протсюе, Беттив, ихних друзей и близких, Людмила Волтер не просто любит и уважает, вона писается тем, что может спутковатися и с правжними героями. Действительно, я уважаю наших женщин, которые помогают, потому что глядя на то, что они делают, это достойно восхищения глядя на то, в каких условиях воюют наши ребята, и при этом они не рассказывают, как у них все плохо, как у них там нет, у них, у них замечательно, ну вот тут немножко подлатаем, вот тут немножечко подвяжем, там под, под шамане, это все будет красиво. Настоящие мужчины, девчонки, которые служат, они не требуют для себя каких-то привилегий, они иногда даже обижаются на то, что говорят, ну ты же девчонка. Я здесь служу, я наравне с тобой. Я причем иногда девчонки бывают выносливее, ребят, это э, тоже факт. Очень многие идут снайперами, потому что из э, снайперы это женщины лучше справляются с этим. Они э, как-то умудряются быть не просто э, солдатами. Они умудряются быть психологами, мамами, друзьями, теми, которые выслушают с другой точкой зрения, с другим немножечко мировоззрением, то есть женским таким вот оберегающим. И это потрясающе. Это действительно удивляет и вдохновляет. Чего мы почули рассказ Людмилы Волтер про Тих героїв, з якими вона зустрічається, з якими вона працює, і після того як я поспілкувалася з нею, мені здається, що і таких людей, як Людмила Волтер, теж без перебільшення можна назвати героями.